Всем привет! Стучит, гремит на пороге. Дверь отворяет. Что было, что будет, чем дело кончится, чем ваше сердечко успокоится. Итак, стучит в вашу жизнь. Какое-то прояснение, такое чувство, что вы поймете, почему у вас какие-то вещи в жизни происходят. Какое-то осознание, как будто вы просыпаетесь от чего-то, либо наоборот хотите закрыться, не видеть ничего. То есть стучит к вам желание прояснить какую-то ситуацию. Гремит. А гремит уже, да, стабильность. В принципе, стабильность. Осядете, поймете ваше, пока здесь желаете быть. На пороге очень важные изменения, судьбоносные изменения. Что-то в вашей жизни прям конкретно меняется. Возможно, это будут дорожки происходить. То есть меняется жизненный путь, меняется жизненная, скажем так, дорога. И за дверью той. А за дверью будете решать какие-то вопросы, связанные с документами, в каких-то, скажем так, учреждениях, где нужно будет что-то подписать, что-то принять, может быть, новое место работы, может быть, юридические какие-то вопросы за этой дверью вас ожидает. Что было в недавнем прошлом? Ох, кнутом и пряником. Знаете, разное у вас было. И страсть была, и желание что-то поменять, и привлечь кого-то к себе. Возможно, пытались завлекать кого-то. То есть прям эта карта более таких сексуальности, энергии, страсти, кнут и метла. Ну, то есть была какая-то страсть, было желание кого-то подчинить, покорить. Что будет? А будет, девочки, вам какое-то предложение о партнерстве, о сотрудничестве, для кого-то и замуж, конечно. Важное, приятное, очень-очень необычное предложение вас ждет. Принимайте. Дело кончится солнышком. Конечно, вы будете радоваться, получать удовольствие от всего, что у вас происходит. Прям действительно, прям крылья у вас откроются. И вы поймете, что все, что не делается, делалось для того, чтобы сейчас прийти к такому результату. И сердечко ваше успокоится. Ну что, поток, денежный поток, энергия потока. Раскроетесь, будете наполнены, будете кайфовать. Ну, рыбки это больше по денежкам, поэтому наполняйтесь, благополучия вам.